5 типов звуковых эффектов, которые повысят уровень и качество ваших видео. Первое. Drones. Низкочастотные звуки, которые создают ощущение таинственности. Второе. Risers. Для создания напряжения и ожидания. Третье. Ambience. Эти звуки используются для создания атмосферы, чтобы погрузить зрителя в ту среду, в которой происходит действие. Четвертое. Whooshes. Используется для переходов между кадрами, либо для появления или исчезания чего-либо в кадре. И, наконец, пятое. Hits. Отлично подходит для коротких и сильных моментов. Теперь ты знаешь.